Я вот таких уважаю. Я очень уважаю пацанов, у которых бабок нету. Видно, ну, то есть, как бабок нету. Именно бабок нету. Есть деньги на тачку, которую он любит, за которую он ухаживает, которую он обслуживает. Там, натирают ее, там, следит за тем, чтобы она классно выглядела. Какая бы она ни была. Это может быть Toyota Camry, это может быть какая-нибудь даже Priora, понимаешь? Это может быть там BMW, Mercedes старый, там неважно какая машина. Но видно, когда чувак любит. И таких людей не так много. На самом деле, не так много. Многие их не понимают, потому что кто-то покупает машину для того, чтобы доехать с точки А в точку Б. Вот мне уже за 40, и я счастлив, что в моем сердце до сих пор горит пламя любви к этим машинам. И когда я покупаю новую машину, я веселюсь, я улыбаюсь как ребенок.